Как колокол бьет мое сердце тревогу, а хочется лишь одного — тишины. Не только поверить, довериться Богу, вручая Создателю ночи и дни. Пред бурей большой на душе неспокойно, а хочется сбросить неверие, страх и встретить любое ненастье спокойно и знать, что судьба моя в Божьих руках. Как хочется верить в час испытания и Слову Господнему верить вполне. Без воли моей ничего не случается вчера и сегодня и в завтрашнем дне. Вчера я по жаркой шагала пустыне, дышать не давал обжигающий зной. Ни капли воды, все колодцы пустые. Как верить хотелось, что Бог мой со мной. Как верить хотелось, что даст Он мне хлеба и сухшим губам моим влаги глоток. И было тогда, открывалось вдруг небо, даруя и хлеб, и бурлящий поток. Господь шел со мной по песчаным дорогам. Слабела я, Бог на руках меня нес. И если бы не Он, мне б упасть бездыханной. Но душу провел через пустыню Христос. Сегодня я в море, оно грозно стонет, пытаясь ладью мою в щепки разбить. Как хотелось верить, мой чел не утонет и сможет до берега целым доплыть. Как хочется верить, спасет меня чудо, а силы натянуты, словно струна. И слышу, не бойся, с тобою я буду. Не станет ладьи, ты пойдешь по волнам. И пусть нависают тяжелые тучи, пусть солнца не видно уже много дней, со мной Спаситель, что может быть лучше? Господь мой, ветров ураганных сильней. Когда я с Иисусом, смолкает тревога, что в будущем встречу, не знаю о том. Хочу я и завтра довериться Богу, хочу день грядущий прожить со Христом. Мне дан благодати подарок бесценный, над миром взлетевшая вера моя. И верю, и знаю, теперь несомненно, с Иисусом дойду, доплыву к цели я. В горящих песках или под парусами со мной и Господь среди волн и пустынь. Да сбудется слово во все дни, да я с вами всегда, до скончания века. Аминь.